Ребят, всем привет. Значит, ситуация такая. Вчера появилась. Значит, залез под машину. Вот он, резинка стабилизатора. Залез, начал качать. Руку положил сюда, вот прям, на сам стабилизатор. Тишина. На салимблоке, на рычаги на все. Получается. Вот он, салимблок здесь стоит. Тут стоит салимблок, тут салимблок. Рычаг развальный. Точнее, рычаг схождения. До всего доказался. Нигде вибрации не обнаружено. Но скрип есть. Вибрация только обнаружена на конце косточки. Снял косточку. Она вся смазана в идеале. Смазал смазкой ШРБ. Как думаете, косточка это или же что-то еще? Кстати, до ушастого салимблока, который вот здесь находится внизу, я до него не дотянулся, когда раскачивал машину. Делаю все у одинокого. Вот, значит, косточку снял. Шарниры они прям, уже болтаются. Пробег. Так, 34 тысячи вот на этих косточках. Ну что, у кого какие мнения? Косточка это? Или все-таки что-то из салимблоков? Так. Не грешу на втулке стабилизатора. Одна здесь стоит. Вторая, за глушаком, наверное, не видно будет. Вон вторая стоит. Прям рядом с выхлопной трубой. Значит, на них не грешу, потому что, во-первых, они смазаны. Во-вторых, когда до них докасаешь, до стабилизатора, ни вибрации, ничего нет. Вибрация идет именно с левой стороны. И вот когда прям берешься вот так вот за косточку взялся, за сам шарнир, вибрации есть. Мое мнение, это косточка. Кто что скажет, ребят?